Там два соседских кота встретились между собой. Не могут территорию поделить. Схватились друг с другом. Наши кошки наблюдают. Тоже все напряженные. Я сейчас поехал, они встретились на одной дорожке. Два кота вот эти вот. Все пододранные. Казалось бы, что бы мирно не жить, нет? Что-то все кого-то делят. О, наши сидят настороженные. Вот так вот, рыжий, не связывайся. Такой же будешь весь ободранный ходить. У них все морды поцарапаны, а наш рыжий еще целый пока. Смотри, рыжий, испортят тебя девчины. Да не, наша Паля сидит, пушистик. А это голубоглазка я называю. Сам основной момент я не успел заснять, они там кувыркались между собой. Кошки вообще очень сильно дерутся, так что страшно становится, что друг друга не поубивали они. Куда-то они разошлись. О, голубоглазка моя. Да, голубоглазенька. Ну все, ладно, слава богу за все.